сегодня проходит всеукраинская акция, но акция это тяжело назвать, проводится День памяти всем тем, кто загиб на двух колесах. Неважно, было ли это ДТП, были ли просто несчастные случаи, были какие-то соревнования. То есть на самом деле мы чтим память всех двухколесных, кого с нами сегодня нет. Эта акция проводится э, в всеукраинском формате от 7 до 8, то есть с 19 и до 20. Э, мы собираемся, мы ищем их память, вот, соответственно, почти минута и молчания. И как бы есть много тех, кто недавно сел на колесное транспортное средство и, соответственно, нарушая скоростной режим, либо же каким-то другим образом, иногда просто выражая свое эго, э, вот эта акция, она призвана задуматься лишний раз перед тем, как открутить ручку газа. Дабы таких случаев было меньше, потому что избежать их полностью нельзя. Вот. И, соответственно, сложилось так символически, мы просим тех, кто от нас ушел, Слать к нам ангела-хранителя и помогать тем, кто остался жив. Нет мертвого байкера. Байкеры не умирают, байкеры превращаются в ветер. Кто-то был товарищем, кто-то родным, кто-то просто знакомым. Давайте мы все почтим их память, поблагодарим их за то, что они были с нами, они навсегда останутся в наших сердцах.